Запорожье. Обратите внимание, идет воздушная тревога. Сотрудники полиции в городе Запорожье, но не из Запорожья, штрафуют людей на повышение скорости во время тревоги, нарушая тем самым законы, конституцию и права людей. Еще и стоят тут, бекуют. Друзья, запорожцы, обратите внимание, время 11.35, Запорожье, 12 апреля, звучит воздушная тревога. Задаются сотрудникам полиции вопрос, почему при час воздушной тревоги они стоят, ловят людей на превышение скорости и выписывают постановление, то есть задерживают людей, задерживают их возможность переместиться куда-то в укрытие при час воздушной тревоги, пренебрегая Конституцией, законами и правами людей. Вот, пожалуйста, обратите внимание, вот вам свидетельство того, что сотрудник часов воздушной тревоги сохраняет транспортный засор. А чем регламентована ваша работа 5 час воздушной тревоги? Можете объяснить? Поспілкуватись, тоді зачекайте. я вами Лейтенант полиции Пономаренко. Можете прокомментировать, пожалуйста? Вот сегодня 12 апреля, Время у нас 12.35 звучит воздушная тревога в Запорожье. Вы на данный момент стоите с радаром, останавливаете вот автомобили и выписываете постановление за превышение скорости. Тем самым, как на мой погляд, как людина, как громадянина, да, вы порушиваете права и конституцию людей. А можете прокомментировать вашу работу? Чем я порушаю? скажите? Но смотрите, данный час идет воздушная тревога, то есть людям необходимо двигаться в укрытие. Вы стоите вот так вот на набережной, вот. Ви зупиняєте людей, ви їх затримуєте на якийсь час. Well, я ж вам сказав, якщо людина захоче продовжити розгляд справи в укритті, будемо продовжувати в укритті. На даний момент дана людина не хотіла цього робити. Ми самі підходили і чули. Смотрите, помимо того, що людина. Вы, вы не имеете права даже зупиняти. Вы можете попередити, что человек Мы там, Мы имеем повинна у нас рухатись. в каких инструкциях такое понятие, как «поветренная тревога» не Хорошо, может. вы можете тогда прокомментировать, почему управление патрульной поліції, когда ты там находишься внутри, пишешь какие-то скарги, заявления там или... за там, там просять, Там при тревоге полиция просит выйти. Ничего просят вам не Вы же сотрудник управления патрульной полиции? Ну, я сейчас тут. Но я не в управлении Подождите, у вас, вводить. у вас двуякое какое-то законодательство? То есть где-то кому-то можно, где-то кому-то нельзя. Где-то можно ущемлять людей, где-то нельзя. То есть все в интересах только... Смотрите, если хотите пояснить, что до нашего управления, звертайтесь за Адреса, 96, Нет, я хочу получить... Вы можете, згідно какого питания, закона... Згідно, згідно какого закона вы в час воздушной тревоги э, останавливаете автомобили, тем самым нарушая Конституцию и закон? Згідно какого закона вы это делаете? Вот сейчас. Можете пояснити, про коментувати? до в інструкції 1395 про складання змінних матеріалів, в автоматичному режимі. А такого поняття, як повітряна тривога, там немає. А віна у нас, доза, а віна у нас є? Кодексу, також Скажіть, а у нас віна є? Аментується ніяк. Віна іде в нас, отня? Можете прокоментувати? У нас іде. Так. Да. А воздушна тривога у нас є? Є yeah. це опасно для життя? Небезпечно небезпечно. Чому Я тогда... ж вам поясню? Якщо людина хоче проїхати до укриття і закінчити розгляд справи там, проїдемо до укриття і закінчимо розгляд справи там. На даний момент ми працюємо. Смотрите, так, получается так. Человек, допустим, двигается в укрытие, превысил скорость там, на 10-20 километров. то есть во время тревоги. вы считаете это законно выписывать постановы военным? Там, ну, я на вот данный смотрю... момент я законодавство наше не порушаю. Не, не да? Нет. Понял. мы ну, будем разбираться. Хорошо, спасибо за комментарий. Я Можно ваши документы, пожалуйста. С какой мы так как вы перешли, вы меня знали, много информации. Кто я, такие? я Филипп меня зовут, фамилия моя Тупиков. Этого будет предостаточно. Вам. Меня все знают я поэтому. Вас хочу, да. Гарного дня. Да. Вам. Я не стесняюсь вам представляться, поэтому да. Вот, пожалуйста. Машинка стоит заведенная у людей, все у них в порядке, все офигенно. Кондиционерчик работает, окна открыты. Вот все за наши деньги, товарищи. Машина вся побитая, покоцанная, поцарапанная.